Посмотрите. Какой же все-таки костер. Да, красивый огонь. Дымка и даже еле видно. Это что, у меня лоб уже горячущий. Костер уже хватит. А пошли-ка мы в другое место. Я так играю, потому что тут много палок. Какое же все-таки большое дерево. Аж там дым уже видно. И костерчик немножко видно. Конечно, оно гнилое уже. Если что, тут собаки проходят, но не лисицы точно. Не бойтесь, тут не лисицы. Костер нет, это дым такой большой. А? Крайний костер. Дима,
костерчик остался. Из того. Красненькая уже. Папа, а что ты на нем будешь делать? Ничего, он уже сгорел. А то есть ты просто так сделал костер? Я все лишнее сжег. И на розу теперь идет нашу. Она чуть согреется. Ага. Ну я согреваюсь, конечно же. Как тепленько. Ну, уже нога сгорит. Ничего не сходит. Хотя там есть микро огонечек. Все, уже нету? Все, в принципе, огня уже нету. Ну что ж. Ну и посмотрите, какой дым большой. Большой прям. Все. Заходим домой. Что ж, начинаем. Привет, мамочка. Заходи. Привет. Вот какие примеры, которые мы когда-то делали. Вчера или позавчера. Кстати, не помню. Но рыбки у нас есть. Ну, заместь хомяков тут стоит стул. Потому что тут хомяков вообще нету. Ну, кстати, покажу, как моя комната поменялась. На счет 1, 2, 3. Начинаем. Всем привет! Сегодня у нас костер. Посмотрите, какой он большой. Да, большой костерчик. Да? Я прям сам в шоке. Ну вы посмотрите на него.